Добрый день, дорогие девы! Добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я расскажу ваш гороскоп на август 2024 года. Да, дорогие, если вы смотрели большое видео «Лето надежд», то вы прекрасно понимаете, о чем я буду сейчас говорить. Но для тех, кто не видел, в конце ролика обязательно прикреплю большой гороскоп на 3 месяца лета. Кому интересно, посмотрите, сверьте, как прошло ваше лето, какие у вас были на него планы и что в итоге получится. Ребята, сейчас точечно про август, что же нас всех с вами ждет, что нужно сделать для того, чтобы обойти все самые неприятные события, как говорится, и все минусы превратить в плюсы. Ну что, ребят, начало августа у нас начинается. На самом-то деле еще с конца июля будет складываться аспект Венера в квадратуре с Ураном. И это аспект, который, знаете, я вам не скажу, что он такой вот очень ужасный и печальный. Этот аспект для тех будет сложен, кто боится свободы, кто боится своей реализации, кто боится думать по-своему, кто переживает, что ничего не получится. Еще Венера у нас отвечает, естественно, это за финансы, это за любовь, отношения, это за наши навыки, таланты, как мы с помощью их зарабатываем деньги. Уран отвечает за свободу, за отсутствие всех ограничений, за тусовки, мероприятия. Это коллективная энергия, поэтому да, естественно, здесь есть и плюсы, и минусы в аспекте, да. Конечно же, Венера в квадратуре с Ураном – это напряженный аспект, но у многих на самом-то деле он может проиграться в плюс. Ребята, у кого? Ну, естественно, у тех, кто будет трудиться, у тех, кто будет работать и над отношениями, и над финансами, и для того, чтобы проявить свои навыки, таланты, лучшие качества, которые засиделись на скамейке запасных. И да, ребят, проявить себя, не побояться как-то по-новому быть в работе, это запускать новые проекты, это организовать вокруг себя как можно больше людей для того, чтобы сложились ваши дела, это идти в новое, это новаторская деятельность, это развитие, это информационные технологии, в том числе это онлайн, это вообще начинать делать так, как не делали раньше, да. Естественно, немногие могут совладать с этой энергией, потому что для дев новизна – это такая сложноватая история, да? Поэтому здесь, дорогие, конечно же, понимайте, что не для всех дев этот аспект сложится на самом деле напряженно. Больше всего, конечно, напряжение прочувствуют девы первой декады. Уран будет в прямом смысле влиять на вас, и здесь ощущение того, что что-то идет не так, что-то идет по плану, и нас резко выбивают из колеи, будет такое ощущение. Для дев же третьей декады этот аспект сложится очень классно и очень интересно. У вас наоборот будут силы, творческие мысли, креатив, что-то творить, что-то создавать. И здесь, конечно, ребята, ни в коем случае не скажу вам сидеть, переживать, волноваться, думать и ждать того самого момента. Нужно уже внедрять. Поэтому да, с конца июля и первая неделя августа пойдет на таких эмоциях. Ребят, у нас с вами 4 августа новолуние во Льве. Я не скажу, что этот день будет какой-то супер-мега какой-то кармический, какой-то очень сложный, напряженный или супер легкий. В день как день, это воскресенье, постарайтесь отдохнуть, провести это время с близкими, для того, чтобы начать новую неделю, потому что новая неделя у нас, конечно же, с 5 августа, дорогие девы, у нас на небе начинается ретроградный Меркурий. Да, ретроградный Меркурий, и он у нас продлится с 5 по 28 августа. Можно сказать, весь месяц, да. Те девы, которые, ну вот прям живут по своему знаку зодиака, вот прям девы-девы, да, для вас этот период, я бы так сказала, первая его половина будет гораздо попроще. С 5 по 14 августа ретроградный Меркурий будет в вашем знаке, в знаке Девы. Да, он будет в квадратуре с Ураном, но здесь история того, что
энергия еще будет такая заземленная, мысли будут реалистичные, то есть легко будет найти ошибки в своих же недоработках, недоделках, в своих работах, да, то есть легко получится все исправить, потому что вот это вот внутреннее чутье и усидчивость будет с вами. С 15 и по 28 августа уже ретроградный Меркурий перейдет в знак Льва, ну то есть он откатится назад, и понимаете, что здесь уже не будет такой усидчивой энергии, уже не будет стабильности, уже захочется почувствовать себя императором, да, захочется как-то выйти на публику, что-то там сказать, объяснить, рассказать, ну то есть первая часть ретроградного Меркурия, вот этого отрезка, да, она создана для продуктивной такой работы, для того, чтобы что-то там наладить, исправить, сделать, договориться в том числе, да. И здесь не будет столько оголделого ажиотажа. Вторая часть ретроградного Меркурия, конечно же, пойдет для выступлений, для ораторского дела. Если вам нужно выйти на публику, что-то запустить, запускать какой-то проект, отлично подойдет, потому что Меркурий во Льве – это в прямом смысле оратор. Еще и в квадратуре с Ураном, да, ретроградный Меркурий, так это вообще история того, что ваши идеи, творческие проекты, порывы будут залетать. Меня часто спрашивают: Женя, стоит ли начинать новое дело на ретро-мерке? Ребят, если это то дело, которое вы уже начинали очень много раз, и оно у вас не получалось, либо оно получалось криво, либо результат не такой, какой вы планировали, начинайте на ретроградном Меркурии. Здесь нет никакой проблемы. Если же вы какое-то дело начали, за неделю до ретроградного Меркурия, поэтому, собственно, и августовские гороскопы у меня в этом месяце гораздо раньше выпущены, чтобы вы еще успели спланировать свое время, да, то есть много чего сделать, организовать. 2 недель, в принципе, достаточно, да, для того, чтобы до ретро-мерка что-то уладить, сделать, утрясти. Начинайте чуточку ранее. В сам ретроградный Меркурий что-то новое может получиться двояко. Опять же, мы понимаем, что именно этот ретроградный Меркурий будет в квадратуре с Ураном. И у кого-то вот этот самый двоякий эффект может быть супер классный, супер интересный. Все зависит от того, в каком положении Уран находится в вашей натальной карте. Если он у вас вот весь в гармоничных аспектах, тогда, конечно, да. Если, конечно, он у вас в напряженных аспектах, то оно может и получиться. Но столько сил придется приложить. Если приложенные силы вас не пугают, если вы трудяга, если вы любите пахать, и вы реально получаете от этого кайф, что, собственно, и нормально, ребят, мы просто все разные, и кайф он у всех разный, да. Поэтому не пугайтесь, делайте. И, естественно, понимаем, ребят, что это общий гороскоп. Мы все родились в разное время, место рождения, да, у нас возраст у всех разный, понимаете, просто даже выживаемость в этой жизни у всех она разная. Поэтому, если у вас свой персональный вопрос, оставляйте в комментариях под этим видео. Обязательно, ребята, указывайте свою дату, время и место рождения и ваш вопрос. Потому что, как правило, мне всегда пишут люди в комментариях, у которых очень много событий. Но ответить, естественно, на все сразу я не смогу, потому что я обычно на консультациях часовых это делаю, да. А под видео на какой-нибудь вопрос обязательно отвечу. Только, пожалуйста, ставьте его четко, чтобы мне было понятно. Идем дальше. Ретроградный Меркурий. Сложность этого периода в августе этого года заключается в том, что, ладно, шел бы, вот он шел себе, этот ретроградный Меркурий, как, например, он шел в июле, как он шел в апреле 2024 года, да, особо, вначале был коридор затмений, и потом как-то вот весь месяц прошел, пролетел и пробежал, да. Август этого года, он сложноватый, ребят, само по себе, да. Идем дальше, и у нас с 15, с 14 августа на небе складывается один из сложных аспектов, который будет сложно принять именно девам, потому что все бы ничего, но Венера будет в знаке Девы, да, и здесь, конечно же, девы второй декады очень сильно это прочувствуют. Да, у нас с 14 августа начинает складываться оппозиция Венера-Сатурн.
Про что Венера мы уже с вами знаем, да, про финансы, про отношения, про уровень благосостояния в том числе, про то, как мы хотим жить красиво и в комфорте, ничего в этом такого плохого нет, да, про то, как мы хотим себе что-то красивое, интересное купить, да, про то, как мы любим окружать себя красивыми вещами, но Венера в Деве про то, что нужно окружать себя практичными вещами, да, и это будет такая сложная история для тех, кто решил в этом августе, особенно во второй его половине, что-то купить и приобрести. Ребят, у нас на небе с 14 августа складывается не просто один напряженный аспект Венера-Сатурн, да. Сатурн это всегда ограничение. Тут вы уже начинаете понимать, да, что к чему. Сатурн это всегда ограничение, это всегда дисциплина. Это всегда о том, что, может быть, я повременю, то есть все события, которые будут связаны с Венерой, они будут на стопе. Венера, кстати, тоже отвечает у нас за покупки, да. И в этот же самый момент у нас на небе складывается другой аспект. Это Марс в соединении с Юпитером, которые, если бы, ладно, просто так себе были бы в знаке Близнецов, так они еще в четкой квадратуре накладываются как раз таки на Сатурн и на Венеру. И эта история с 14 августа, знаете, она такая не очень простая начинается. На тот момент, когда захочется очень много купить, захочется очень много приобрести, и пусть даже будет казаться, что цена невыгодная, да, но захочется прям настолько очень сильно купить, потому что Юпитер в квадратуре с Венерой это всегда, когда нам хочется пылить деньгами. Тратить их очень много, когда это импульсивные покупки, когда это необдуманные покупки, эмоциональные покупки, да. Сатурн при этом же говорит, что повремените, не тратьте, лучше сохраняйте деньги. Если хотите что-то купить, то купите лучше чуточку скромнее, но зато вложитесь в практичное максимально. Да, к сожалению, мы с вами сейчас живем в том мире, когда это просто не модно быть практичными, да, а модно вот купить какую-нибудь штуку и всем похвастаться, вот чем я теперь владею, что у меня есть и какой я классный молодец. Вот в этом августе эта история будет не очень. И здесь даже вообще не про ретроградный Меркурий, ребят. Здесь Венера в оппозиции с Сатурном и Венера в квадратуре с Марсом в соединении с Юпитером. То есть при этом сама Венера находится в Деве, которая абсолютно за практичные, за здоровые покупки, да. То есть если вы в этот момент захотите пойти в спа, заняться, например, своей красотой, да, но без всяких уколов и операционных вмешательств, естественно, потому что здесь еще Венера в квадратуре с Марсом, это аспект, который, но результат не порадует, вообще вот эта красота, да, поэтому здесь заняться своим физическим здоровьем, да, телом, да, зарядкой в том числе, то есть если вы решили подтянуть свое тело, с точки зрения, чтобы стать красивее, да, убрать какие-нибудь там моменты своего организма, которые вам не нравятся, подтянуть кожу, например, отличный для этого период времени, потому что Венера, Сатурн как раз-таки здесь придет четкое понимание того, что вот ради красоты я готов делать йогу каждый день, я готов бегать, я готов отжиматься. Вот здесь можно внедрить спорт. Почему еще? Потому что у нас еще Марс все-таки тоже находится в квадратуре с Сатурном, и это прекрасное время, я вам скажу, для того, чтобы внедрить полезные привычки в жизнь. То есть то, на что у нас обычно не хватает терпения, сил, мотивации, мы думаем, зачем это нужно, и через несколько дней бросаем. Так вот, начав как раз-таки с 14 августа, и вот этот эффект будет длиться до конца августа. Да, для финансов, для покупок эта история не очень хорошая. Для финансов, если вы работаете, трудите, вкладываетесь в себя, в свой профессионализм, в свои продвижения в жизни, для того, чтобы заработать больше, для того, чтобы не просто заработать, чтобы похвастаться и себе кому-то доказать, нет, для того, чтобы подняться на одной ступеньке социального развития больше. Здесь да, тогда я скажу, что это прекрасный аспект, который да, заставят попахать, но мы все с вами знаем, что вот эта история с профессионализмом, она никому не дается легко.
А те, кто любят писать, что ужасный гороскоп, потому что здесь была сказана фраза, для того, чтобы что-то получилось, нужно потрудиться. Ну, ребят, если такая инфантильная позиция по жизни, это не ко мне вопрос, да. Жизнь вот она такая, и покажите мне того, у кого что-то досталось легко, да. Поэтому кто, как говорится, в прошлых жизнях заслужил, ну окей, ну таких очень мало, ребята. Идем дальше. Моменты, которые мы из минуса можем сделать плюс, это с 14 и по конец августа настроить себя на профессионализм, на продвижение, на занятие нагрузки физической, взять аскезу, мощная модная фраза сейчас говорит, да. Получится хорошо внедрить и внедрить это в жизнь, да, то есть эффект оздоровления будет хороший. Здесь главное, ребят, понимаете, что когда мы начинаем какое-либо действие, по чуть-чуть, не надо сразу все в один день сделать и в этот же день разочароваться и устать настолько, чтобы больше не захотеть этим заниматься. Идемте дальше, ребят, у нас с вами на небе 19-20 августа полнолуние. Почему две даты? В одном полушарии 19, в другом полушарии это уже 20 августа. И да, полнолуние у нас в Водолее. Полнолуние в Водолее, скажу так, дорогие девы, особенно это полнолуние заметят, да, девы второй декады. То есть все те моменты, про которые я говорила, то есть если вы не начнете что-то раньше, в полнолуние как раз-таки придет это осознание, кем я хочу быть, каким я вижу свое будущее, потому что водолейское полнолуние – это всегда про будущее. И здесь момент того, что если вы начинаете активно действовать, внедрять, а если девы третьей декады постараются и потрудятся, здесь вообще будет очень классно, потому что здесь и Уран, и Плутон будут делать классные аспекты для того, чтобы у вас получилось. То есть здесь и новаторские идеи, и мысли, и движения, и сила воли, да, потому что Плутон это всегда та планета, которая заставляет нас очень много сильно двигаться, при этом очищает нашу волю, напрягает нашу волю, да, чтобы мы двигались вперед. И к концу августа, да, то есть к 20 числам вы прям почувствуете очень мощную, сильную энергию. Здесь главное не уйти, дорогие девы, третьей декады в депрессивное состояние, потому что Нептун будет делать оппозицию к вашему Солнцу в натальной карте, но здесь все-таки иллюзии будут рушиться, придет понимание того, что надежды, они не оправдались, и это на самом деле хорошо. Я же все-таки вам говорю, не затягивать до конца августа, не проверять мой гороскоп, а начать просто внедрять, делать и делать. И для того, чтобы к концу лета прийти к моментам, что вот я молодец, я постарался, я сделал то, что я хотел, и у меня получилось. Как в любовной сфере, так и в работе, и в карьере. Потому что, ребят, скажу еще раз, вот этот аспект Венера-Сатурн, это как раз-таки в том числе история про то, что охлаждение чувств, любовь замораживается, кажется, что что-то идет не так, что-то ушло, любовь пропала и тому подобное. Ребят, этот аспект лечится очень легко. Не похождениями налево, нет. Этот аспект прорабатывается, лечится, да, как угодно можно называть, но когда мы вкладываем больше тепла, понимания и поддержки партнеру. Вот так, да, мы вкладываем больше тепла, и мы понимаем потом все плоды своих действий, то есть мы их в прямом смысле видим. Поэтому, да, если говорить про любовную сферу, то у нас, конечно же, здесь история того, что начало августа очень динамичное, да, то есть здесь Венера, Уран, захочется активных действий, смены партнера, что-то нового. Внедрите нечто новое в свои отношения и увидите, как они станут сразу классными, да. Ну и потом, конечно же, небольшая всего лишь передышка. И с 14 по конец августа у нас Венера-Сатурн, когда нужно вкладывать тепло, понимание, душевность. Это сложно будет сделать, естественно, так задумано. Почему это нужно будет делать? Да для того, чтобы пройти все эти внутренние зажатости, моменты, которые не проходились раньше, все эти внутренние барьеры, когда сложно открыться, сбросить вот эту вот, я бы так сказала, каменную стену, да, потому что Венера, Сатурн это всегда каменная стена недопонимания.
Поэтому здесь, ребята, да, чем больше мы вкладываем в отношения, тем больше тепла мы в них получаем. А если отношения холодные, тогда нужно топить этот лед. Естественно, лед у нас топится только чем? Теплом, ребята. Законы физики работают и в астрологии, естественно, потому что астрология это про жизнь. Ребят, вот такой у нас будет месяц. Есть и плюсы, есть и минусы. Я же всегда про то, чтобы все минусы трансформировать в плюсы. И да, получают все плюшки только сильнейшие. Те, кто не старается, не трудится, потом, как правило, говорят: нет, это все неправда, все так не бывает, не работает. Те, кто пробует, экспериментирует, идут в трудности, получают в конечном итоге все то, что хотят, и понимают, что все вложенные силы, они окупаются. Ну, потому что это закон Вселенной. Сколько вложил, столько и получил. Ребят, спасибо, что были здесь, спасибо, что досмотрели это видео до конца. Я желаю вам, ребята, реально, девы мои любимые, красивый, продуктивного августа, чтобы он был для вас плюсом, нежели минус. Кто-то из вас уже будет встречать дни рождения, и чтобы в этот запуск своего соляра, своего Нового года вы реально ощущали подъем сил, мощи, энергии, потому что еще здесь, конечно же, здесь еще и Плутон будет давать силу, Уран будет давать силу, и даже Нептун будет разбивать иллюзии, те моменты, в которых мы ошибались, поэтому, ребята, действуйте. Дорогие, я надеюсь, что была полезна. Если у вас остались вопросы, оставляйте в комментариях под этим видео. Самых отважных и скоростных, естественно, жду на консультациях до конца лета. Самые вкусные летние цены. В сентябре уже будем работать по-другому. Ну и, конечно же, в описании канала, ребят, в описании канала ссылочки на все соцсети, телеграм-канал и тому подобное, для того, чтобы оставаться на связи всегда. Ребят, спасибо большое, спасибо, что досмотрели это видео до конца. В конце ролика по классике актуальные видео. Если вы их еще не смотрели, посмотрите и примите верное решение. А я желаю вам всего доброго в этот август и увидимся в следующем ролике. Пока-пока.